Мы уже дошли до такого уровня, когда вызывают шесть человек основного состава в национальную сборную, и это нужно соответствовать этому уровню. Поэтому мы не могли сегодня просто сдаться как-то без боя, тем более на выезде и тем более с такой командой, которая выше нас. Это дополнительная мотивация, чтобы обойти в турнирной таблице. Поэтому мы выложились на максимум, постарались сыграть как тренер скалпа быстро забить гол, чтобы переломить ход игры, и у нас это удалось. и Я считаю, что у нас все получилось выходили, конечно, знали, что это прямой конкурент в турнирной таблице, нужно выходить и обыгрывать. Поэтому начали очень агрессивно. Конечно, потом мы не могли в таком темпе ну, выдержать весь тайм, конечно, но чуть-чуть видно было в, авто, ну, в конце первого тайма подсели, но... После перерыва вышли, также пытались нагнетать, заработали пенальти, удаление и уже отходя от результата закончили игру.